Беседа без слов по мотивам уйгурской народной сказки. Один правитель имел обыкновение в свой день рождения приглашать во дворец мудрецов со всего света, чтобы они давали ему советы и напутствия. Именинник щедро награждал того, чьи пожелания считал самыми полезными. В очередной день рождения правителя в тронном зале собрались самые мудрые и красноречивые люди, каких только можно было найти на земле. Они наперебой желали виновнику торжества здоровья, процветания, благополучия и всевозможных благ. Только один человек стоял в дальнем углу и молчал, пристально глядя на повелителя. Правитель посмотрел на этого человека и погладил свою голову. Человек в ответ поклонился и провел ладонью по рту. Правитель погладил лицо, человек — горло. Именинник дотронулся до своего живота, человек — до ноги. «Я жалую этому мудрому человеку слиток золота», — сказал правитель. Казначей повиновался. Молчаливый человек принял дар, поклонился и ушел. Оставшиеся в тронном зале мудрецы удивились. «За какую такую службу, владыка, ты столь щедро его наградил? Ведь этот человек не произнес ни слова», — спросил один из них. «За царскую», — ответил именинник. «Я задал этому мудрому человеку 3 вопроса и получил 3 ответа. Но мы не слышали ни вопросов, ни ответов. Имеющий глаза видит, имеющий ум разумеет», — улыбнулся правитель. Я погладил голову, и мудрец понял мой вопрос. А я спрашивал, что более всего меня угнетает? «Неосторожное слово», — ответил мудрец, проведя ладонью по своему рту. «Действительно, я часто бываю не сдержан с подданными и хотел бы исправить в себе этот недостаток». «Но зачем, владыка, вы погладили себя по лицу? Что это означает?» — спросил кто-то именинника. Я задал вопрос, как правителю не потерять свое лицо. И мудрец мне ответил: нельзя свои дни и свое состояние пропускать через горло. Он угадал во мне грех чревоугодия. Я и впрямь слишком много денег трачу на пиры и изысканную пищу, и порой это вызывает насмешки со стороны моих подданных. Как тут не вспомнить народную мудрость: рот доведет до беды, а ноги до еды? Почему же, владыка, вы дотронулись до живота? Я спросил мудреца: но разве человек не раб своего желудка? И получил достойный ответ. Он молча дотронулся до своей ноги, сказав: на то и даны человеку ноги, чтобы искать и находить более интересные дела, чем бесконечные пирушки, и ничего не пропустить из чудес света. Этот мудрый человек не восхвалял меня и не превозносил до небес. Он молча и без единого слова дал мне важнейшие советы, как я могу изменить себя к лучшему. И это достойно царской награды.